Есть такая хорошая традиция, я постараюсь ее придерживаться. Я когда езжу на какие-то фестивали, которые езжу давно, и где очень много друзей, товарищей, соратников, всегда стараешься им привести какую-нибудь новую песню. И вот так родились сейчас две песни, которые я спою. Одна из них, значит, была написана для, ну, отдельно каждой билет. Первая песня была написана для фестиваля, для «Зеленки», которая сейчас будет 19 мая. Саша, к сожалению, на нее не успевает, она в Гродно пройдет. Совершенно замечательный фестиваль с очень богатыми традициями, один из старейших фестивалей Беларуси. Вот. Значит, песня посвящения этому фестивалю. Синдром первой строчки. Собрались на полянке чудаки, костер разводят, житейские проблемы и печаль от них уходят. Палатки разноцветные легки, провизии набиты рюкзаки, им небом восхитительно журчит весенней водой. Сядем поближе, взрослые дети.